18 апреля 2008 года. ЖД вокзал. Время отправления нашего автобуса в Чернобыльскую зону. Детятки. Разобрали Руками приложить правая и левая, но где там горит свет. Это у нас контрольный механизм проверяет уровень радиации наших товарищей. прикоснуться, да. Вот мы видим, что горит желтый свет. вот Сейчас он, если будет изменен зеленый, зеленый. Значит, он еще, этот человек еще не радиоопасен. Вот, может быть, отлучен на воду. И будет жить. <связываем> вот, решил новое издание альбома, посвященное городу Трипет. И вот мы в центре города Чернобыль, в 30-километровой зоне у кафе-бара «Магнит». Вот мы проезжаем улицы Чернобыля. Сейчас мы подъедем, посмотрим церковь. Ильинская церковь города Чернобыль. Пойдите ко мне все нуждающиеся и обремененные, азы. спокою у вас написано над входной дверью. Но, то, там не... Нет, дело в том, что там специально специфика. Для проезда от часто в Беларуси. специальные документы оформлять, деньги специально оплачивать и тому подобное. За транспорт. Символический знак. А нет, так круговый через Киев. Зона поражения в Чернобыле. Здесь село не погребено полностью, залито закопано. И на этом месте сейчас уже произрастает трава и новое поколение деревьев. Фон радиации достаточно высокий. Мы видим холмики, это значок погребения какого-то оборудования или техники с высоким уровнем радиации. Вот эти все блоки с каналами. Дождь идет прибывает. Прибил немного эту радиационную пыль. Уровень радиации спал немного. Хотя он все равно превышает в десятки раз, чем в другой стране. Сейчас наши взоры обращены на четвертый блок. Вот. Мы сейчас увидим саркофаг вместо взрыва. И вот старый саркофаг, который в следующем году или в следующие годы Надеется, в одно виз заменить более новым, более совершенным, чтобы защитить население от радиации. Низка. Объяви, пожалуйста, чтобы мы не был, снимали. Выглядел вот такой вот. и третий был. Обычно. Здесь пока до моста снимать можно, после моста уже будет съемка запрещена. Нет, потом а, мы подъедем ближе строили. к саркофагу, там можно будет снимать уже. Это, здесь... это, это вот как 22 года назад. Стали Если мы были, подъедем на по другой площадку, снимать все, можно только. будет сам саркофаг только. Заражи. Налево, направо, назад, съемка заражи. запрещена. Мы сейчас недалеко возле реактора, и говорят, что здесь колоссальные рыбы, колоссальные сомы есть. Мы сейчас наблюдаем рыбы с красными плавцами, которые воюют, отвоевывают у голубей кусочки хлеба, брошенные туристами. появились уже больше крупные самцы которым по плечу большие куски хлеба Кто может бросить макумя? Вот время недостойно. Не видно. Или поправление уж тут. центре пошел дождь Но, надеюсь нам это не помешает снять сам саркофаг вот, мы слышим как поют дозометры а вот он и сам саркофаг четвертого блока вблизи правой вот а и Можно было сфотографировать. Вот тут поворачиваем Жара да, а а вашего? Ну, да. ну, вот. то есть после аварии а это мая было самое, грязное место, и единственная дорога, вот эта, которую будем выезжать. Тут выход нужен, господа? Нет. До 100 миллиардин час, вот так Собственно, это уже въезд в город Припять, путепровод, за которым сразу же открывается вид на город. Нам предстоит пройти еще одно КПП. Въезд в саму Припять, поскольку Припять это отдельная зона. Полностью по периметру города огражден колесной проволокой. Справа это станция Полесье, с которой автобусы на Припять ходили. Ну, к сожалению, тоже залез, лесом ее не видно.